Сегодня я понимаю намного больше. Да, actual. Я был. Практика, друзья. Классная конструкция, классный язык. Roar — это будет рычать. Roar. Говорит, все, говорит, с меня хватит. Говорит, this is the last time with Aries. Hi there, it's English with Peter. Привет, друзья мои. В сегодняшнем видеоуроке мы с вами продолжим разбирать первую серию Дома Драконов Игры Престолов. Напоминаю, это будет уже 4-я часть. Если вы только-только присоединились к нашему каналу и нашли это видео в рекомендациях, прошлые 3 части находятся здесь наверху. Нажимайте в конце этого видео или просто на канале у меня смотрите, вводите English with Peter, Дом Дракона. Все, друзья, как обычно. Поддержите это видео лайками, комментариями, подписками, маленькими донатами в это большое дело. И видео будет продвигаться, и все больше и больше людей будет смотреть, и мы будем все чаще. Я даже создам отдельный плейлист по этому Дому Драконов. Возможно, начну даже Игру Престолов разбирать. Будет отдельный плейлист, где вы сможете просто подряд смотреть все эти видеоуроки. Также, друзья мои, напоминаю, что целиком этот отрывок, который вы сегодня посмотрите, который мы будем разбирать, я выкладываю у себя в Телеграм-канале. Поэтому запрыгивайте к нам в Телеграм-канал, там уютно, там мило, можете более тесно общаться со мной и с другими зрителями и подписчиками. Все как обычно. Сегодня сначала мы с вами повторим фразы, которые мы с вами запомнили, проработали и выучили в уроке номер 3. Потом посмотрим, в конце повторим, что сегодня закрепилось. Если вы торопитесь, если вы занятой человек, занятая личность, внизу есть таймлайн, я специально создаю тайм-коды, перематывайте, смотрите, где вам удобнее. Либо сразу же те фразы, многие жалуются, что 30 минут слишком большой урок. Если вас не интересуют вот эти все мои, как многие говорят, водолитие, литье воды, сразу же перематывайте в конец. Там есть те фразы, которые вам пригодятся, которые вам будут нужны. Поэтому, друзья, давайте начнем. Without further ado, let's jump right into it. Давайте без лишней церемонии начнем смотреть. Итак, первая фраза, которая у нас была: ты и я, мы оба владеем маленькой частью нашей родословной. Помните, родословная, но я здесь допустил ошибку, не родословная, а род, от слова род, родословная. Родословная: you and I own this small piece of our ancestry. Родословная будет ancestry. You and I both own a small piece of our ancestry. Видите, друзья, если вы только-только присоединились, в наших карточках есть русский текст, есть английский текст, есть аудиоозвучка, и сама суть — это именно запоминание готовых конструкций. Видите, то есть я вам показываю русский вариант, и вы пытаетесь вспомнить на английском языке. Это самая действенная и мощная методика запоминания фраз. Так, ты беспокоишься, потому что твой отец, не отце, видите, я тороплюсь, допускаю ошибки, вот-вот затмит тебя сыном своим. Ага. Is about, вот-вот, to be about to, да? Your word because your dad, your father is about to overshadow you with his son. Overshadow — это затмить. Давайте послушаем, посмотрим. You're worried your father is about to overshadow you with his son. Ага, почти вспомнил. Дальше. Я серьезно и никогда не шучу по поводу торта. I'm serious, I never jest about cake. Шутить будет jest. Смотрите. I'm being serious. I never jest about cake. Это упражнение, которое мы сейчас с вами делаем, это дает вам понять, насколько хорошо вы проработали прошлый материал и закрепились ли эти фразы у вас, можете ли вы их дальше использовать. Просто я хочу не просто смотреть, это, разумеется, это основной посыл, чтобы вы смотрели на английском языке больше, чтобы вы пытались смотреть без субтитров, чтобы вы улучшали ваше понимание на слух, но я хочу вам показать, что параллельно с этим можно очень прокачать ваш английский язык. Во всех смыслах это основа, и можно использовать это ваше слово, выучить английский язык. Становится поздно. The hour grown old, по-моему. The hour has grown late. The hour has grown, как бы час вырос поздно, да? The hour has grown late. Дальше. Плохие мысли могут негативно сказаться на теле. So the bad thoughts... No, это я не помню, друзья. Давайте, мне нужна помощь, поддержка. Bad humors of the mind can adversely affect the body. Yeah, bad humors of the mind can adversely affect the body. Видите, озвучка нам помогает правильно произносить слова и привыкать к правильному произношению. Вот вы видите, допустим, слово, вот это слово. Я сейчас его не произнесу. Помните ли вы, как оно произносится? Я противник транскрипций. Я не люблю их. Для меня это чушь полнейшая, я абсолютно не понимаю их. Нет, точнее, я понимаю их, но иногда это, конечно, помогает, но лучше на слух. Да, чтобы вы слышали, допустим, вот это слово. Да? Если вы не помните, как это произносится, вы включаете. Bad humors of the mind can adversely affect the body. Adversely affect the body, да? Can adversely affect the body. То есть bad humors of the mind, то есть плохие нравы, плохие мысли негативно сказываются на теле. Дальше. Могу ли я предложить прижигание? Cauterization, да? May I suggest or might I suggest cauterization? Давайте послушаем. Might I suggest cauterization? Cauterization. Это была последняя фраза. Ну, сейчас, друзья, давайте поехали смотреть дальше. Напоминаю, что в прошлый раз мы остановились, когда вот ему как раз это у него, видите, на спине рана. Вот видите, здесь не так хорошо заметно, но у него на спине рана, и они предложили ему прижигание, и тут идет смена другой сцены. Поехали.
играем аккуратненько, чтобы не нарушить авторские права, чтобы не вставлять вот эту вот дурацкую надпись, которую я раньше вставлял черным по белому, белым по черному. You spend more time in that bath than I do on the throne. You spend more time in that bath. Давайте послушаем вместе. You spend more time in that bath than I do on the throne. Than I do in the throne. Говорит, ты проводишь время в этой ванной больше, чем я провожу на троне. Давайте послушаем еще разок. You spend more time in that bath than I do on the throne. Для тех из вас, кто недавно присоединился, а те, кто уже давно присоединился, наверное, им уже наскучило это, у нас есть субтитры, но они не встроены в видео, я делаю это специально, а это отдельный файл. Смотрите, видите, отдельный файл, он есть. В моменты трудностей, в затруднительные моменты мы к ним обращаемся, но не всегда, потому что это костыль. Однажды, многие на самом деле этот факт подтверждают. Когда вы смотрите много субтитрами, вы к ним привыкаете, и вы очень сильно становитесь зависимы от них, и вы не можете без них. Костыль убираем, становимся независимым. Смотрите, я вам покажу сейчас текст. You spend more time in that bath than I do on the throne. То есть ты проводишь больше времени в этой ванной, чем я провожу на троне. Слушайте. You spend more time in that bath than I do on the throne. This is the only place I can find comfort these days. This is the only place I can find comfort these days. То есть это единственное место, где я могу найти комфорт в эти дни. Слушайте. This is the only place I can find comfort these days. It's tepid. It's tepid. It's tepid. Tepid. Вы знаете слово tepid? Я не знаю слово tepid. Давайте посмотрим. Тепловатый, прохладный. Клево. So it's tepid. Давайте эту фразу занесем. Такой тепловатый, прохладный. It's tepid. Фраза номер 1 на сегодня. It's tepid. Tepid. It's tepid. Она прохладная, имелась в виду вода. Добавляем, слушаем, идем дальше. It's tepid. It's as warm as the maesters will allow. It's as warm as the maesters will allow. It's as warm as masters will allow. То есть она настолько теплая, насколько позволяет маэстро. Сегодня я понимаю намного больше, потому что пока не сложный текст. Давайте я вам покажу, если вы не слышали. It's as warm as masters will allow. Вот эти маэстры. Да? То есть насколько теплые, насколько они позволяют. Allow — это позволять. Слушаем. It's as warm as the maesters will allow. Don't they know dragons prefer heat? Don't they know dragons prefer heat? Don't they know dragons prefer heat? То есть разве они не знают, что драконы, они предпочитают жар? Don't they know dragons prefer heat? Вот это don't they know, да, вначале должно быть? Да, don't they know. Разве они не знают? Смотрите. Don't they know dragons prefer heat? After this miserable pregnancy. After this miserable pregnancy. Miserable — это ужасно. Допустим, когда человек находится в плохом состоянии, в плохом настроении, он говорит I'm miserable, or like why are you miserable? Miserable, если вы не знали, пишется вот так. Вот видите, miserable — ужасное. Если вам нужно точный перевод, то miserable будет жалкий, несчастный, плохой, скверный, ужасный, ничтожный. Слушаем. After this miserable pregnancy. Pregnancy — беременность. I wouldn't be surprised if I hatched an actual dragon. Hatch another dragon. Oh. I wouldn't be surprised if I wouldn't be surprised, да, сказал, я не буду удивлена. Слушайте, I wouldn't be surprised. I wouldn't be surprised if I hatched an actual dragon. If I hatch, то есть если я снесу, hatch — это будет сносить. Давайте сначала на слух потренируемся, а потом текст. I wouldn't be surprised if I hatched an actual dragon. An actual dragon, то есть если я снесу настоящего дракона. Hatched an actual dragon. Вот это слово actual я не слышу, давайте язык. I wouldn't be surprised if I hatched an actual dragon. Actual, вот это actual, давайте послушаем, нужна помощь. Да, actual, я был прав. I wouldn't be surprised if I hatched an actual dragon. Hatch — это снести, допустим, снести яичко. Она говорит, я не буду удивлена, если я снесу настоящего дракона. I wouldn't be surprised if I hatched an actual dragon. Слушаем. I wouldn't be surprised if I hatched an actual dragon. Actual dragon. Давайте занесем. Hatch, если вы не знали. Hatch the dragon. Или не будем заносить. Давайте занесем. Поехали дальше. То есть hatch — это будет сносить, да? If I hatched an actual dragon. And he will be loved and cherished. And he will be loved and cherished. Да, видите, то есть многие говорят про животных, что это it. То есть нельзя назвать he, she, но он назвал he. И я тоже приверженец этого. То есть есть парень, есть девчонка, и он сказал and he will be loved and cherished. Love and cherish. Love — любить, и cherish — это холить, лелеять, ценить. И он будет любим и ценим. And he will be loved and cherished. Rhaenyra has already declared that she's to have a sister. Так, sister я услышал. Давайте повторять еще раз. Rhaenyra has already declared that she's to have a sister. Rhaenyra has already declared that she's to have a sister. Но, видимо, про Рейнеру говорят. Rhaenyra has already declared that she's to have a sister. Has worded to have. Rhaenyra has already declared that she's to have a sister.
Обращаемся, друзья. Может быть, вы слышите, но я не слышу. Давайте посмотрим. Rhaenyra has already declared that she's to have a sister. Да, то есть Rhaenyra, видите, Rhaenyra уже заявила, declare это заявлять, that she is to have a sister, то есть она будет иметь сестру. She is to. Допустим, I am to, she must have a sister. Вот это вот to be to, давайте я вам покажу. Смотрите, нашел. Вот эта вот конструкция, видите, глагол be и потом глагол. Допустим, видите, we are to get a wage raise in May. Вот видите, we are to и потом глагол. We are to get a wage raise. Так вот, эта конструкция используется в двух случаях. Смотрите, случай номер один. To give an instruction or command. Давать какую-то инструкцию или команду. И второй пример. To tell what is going to happen in the future. То есть сказать, что случится в будущем. В нашем примере, смотрите. She is to have a sister, что у нее будет сестра. Она заявила, что у нее будет сестра. Послушаем. Rhaenyra has already declared that she's to have a sister. Ага, вот это she's to have a sister, слушайте. Declared that she's to have a sister. Ага, she's to have a sister. То есть Rhaenyra has already declared that she's to have a sister. Rhaenyra has already declared that she's to have a sister. Ага. Есть такая техника, shadowing называется. Друзья, когда вы повторяете вместе с актерами. Вот попробуйте также произнести. Rhaenyra has already declared that she's to have a sister. Окей. Практика, друзья. На этом канале я хочу, чтобы замотивировать вас, чтобы вы изучали английский другим способом, нестандартным способом, чтобы вы смотрели, много слушали, много повторяли, имеется в виду прокручивали эти элементы, чтобы вы много повторяли вслух. Это очень важно, чтобы развить речевой аппарат, и чтобы вы запоминали готовые конструкции наизусть. Да, вот в этом текущем моменте, чтобы эти конструкции у вас запоминались, в том числе с помощью карточек Anki. Ссылочки все внизу, друзья, скачивайте. Так вот, конструкция Rhaenyra has already declared that she is to have a sister. Мы с вами разобрали вот эту вот конструкцию she is to have a sister. Слушаем. Rhaenyra has already declared that she's to have a sister. Really? Really good news. She even named her. She even named her, она уже даже назвала ее. She even named her. Dare I ask? Dare I ask? Ага. Dare I ask? Говорит, могу ли я посметь спросить? Dare I ask? Ага. Dare I ask. Слушайте. Dare I ask. Классная конструкция. Классный язык. Dare I ask. Dare I ask? Visenya. Весенняя. Это то, что я слышу, да, весенняя. Окей, why not? Visenya. She chose the dragon's egg for the cradle that she said reminded her of Vagar. God be good. God be good. God be good. God's be good. Да. Святые угодники, наверное. God. Это уже второй раз у нас, друзья, эта фраза повторяется. God's be good. God be good. This family already has its Visenya. This family has... Мы сейчас вернемся, друзья, к этому отрывку, который был до этого. Король сказал... This family already has its Visenya. This family already has its Visenya. Говорит, у этой семьи уже есть своя Весенья. А что до этого сказала королева? She chose the dragon's egg. She chose the dragon's egg for the cradle that she said reminded her of Vagar. God be good. Vagar. Там какое-то было название, было имя Vagar, было слово cradle. Cradle — это люлечка, там, где дети у нас находятся маленькие. She chose the dragon's egg for the cradle that she said reminded her of Vagar. Давайте посмотрим, чтобы не тратить время. She chose a dragon's egg for the cradle that she said reminded her of Vagar. Ну, Vagar — это, видимо, какой-то был дракон, название дракона. Имя дракона. She chose a dragon's egg for the cradle. Давайте я вам покажу, что такое cradle. Я, в принципе, был, наверное, да, колыбель, люлька. Да, cradle. Смотрите. Она выбрала драконье яйцо для колыбельки, для люльки, that she said, которое она сказала, что напоминает ей о Vagar. То есть, видимо, они в эту колыбельку, то есть, когда вот этот маленький, у королевы, когда маленький ребенок родится, ребенок будет в cradle, будет в колыбельке, и туда нужно положить драконье яйцо. Ну, наверное. So she chose a dragon egg for a cradle. Давайте вот услышим. She chose a dragon's egg for the cradle. Слушайте. She chose the dragon's egg for the cradle that she said reminded her of Vagar. Ага, я теперь все слышу. Давайте еще разок произнесу и потом повторим с вами. So she chose a dragon's egg for the cradle that she said reminded her of Vagar. Слушаем. She chose the dragon's egg for the cradle that she said reminded her of Vagar. Друзья, напоминаю, что мы с вами изучили сегодня еще два слова. Это hatch, это будет нести яйцо, и cradle. Cradle — это колыбель. God be good. God's be good, да, вот эта фраза God's be good. Ну, это, видимо, во славу богам God's be good. God be good. This family already has its Visenya. Это мы уже разобрали. Идем дальше. Has there been any word from your dear brother? Has there been any word from your dear brother? From your dear brother. Has there been any word from your dear brother? Has there been any word from your dear brother? Has there been any word from your dear brother? Да, то есть кто-нибудь какое-нибудь словечко промолвил от твоего брата? So, has there been any word from your dear brother? Слушаем. Has there been any word from your dear brother? Понятно, идем дальше. Not since I named him commander of the city watch.
Not since I named them the commander of the city watch. Нет, с тех самых пор, как я сделал его главнокомандующим наблюдательного поста. Not since I named him commander of the city watch. Not since I named him the commander of the city watch. Ну, либо у нас начинает действовать кумулятивный эффект, и мы с вами уже разобрали 3 части, и становится понятно, как они говорят. Либо это просто проще часть. Not since I named him commander of the city watch. I'm sure he will re-emerge for the tourney. I'm sure he will re-emerge for the tourney. For the tourney. Но, видимо, tournament. I'm sure he will re-emerge. Emerge — это как бы появляться на поверхности. I'm sure he will emerge for the tourney. I'm sure he... for the tourney. Ну, это, видимо, турнир сокращенно, да? Tourney, да. Tourney — это tournament. Сокращенно, for the tourney. Ага, he will re-emerge for the tourney. Еще раз показываю вам текст. I'm sure he will re-emerge. Давайте я вам покажу, что такое re-emerge. Re-emerge — это вновь появиться. Вообще слово emerge — это появляться, да? Emerge, всплывать, появляться. So I'm sure that he will re-emerge for the tourney. I'm sure he will re-emerge for the tourney. For the tourney. He could never stay away from the lists. He could never stay away from the lists. He could never stay away from the list, как бы от списков, да? Ну да. He could never stay away from — это держаться подальше от чего-то. So, he could never stay away from the lists. He could never stay away from the lists. Слушаем. He could never stay away from the lists. Attorney. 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 Турнамент. Турнир. To celebrate the firstborn son that we presently do not have. Боже мой, она так непонятно говорит. Давайте еще разок. To celebrate the firstborn son that we presently do not have. To celebrate, да, то есть праздновать. To celebrate the firstborn son that we presently do not have. Да. О, видите, мне нужно было прослушать 4 раза. И то, что я рекомендую, друзья, и вам. Многие сетуют на многоповторность, она нужна, она необходима, друзья. Как вы не можете этого понять? To celebrate the firstborn son. To celebrate the firstborn son. Слушайте. To celebrate the firstborn son that we... To celebrate the firstborn son. To celebrate the firstborn son that we presently do not have. That we presently do not have. То есть этот турнир для того, чтобы праздновать первенца малыша, парня, которого we presently don't have. Слушайте. To celebrate the firstborn son that we presently do not have. Presently do not have. Я все слышу. Я думаю, что вы тоже. So, to celebrate the firstborn son that we presently do not have. Пару-тройку раз для меня, возможно, для вас чуть побольше, и это нормально. Со временем вы привыкнете. Идем дальше. You do understand that nothing will cause the babe to grow a cock if it does not already possess one. Grow a cock. Вообще, cock — это, если я правильно услышал, это мужской половой орган. Итак, она ему говорит, you do understand, ты же понимаешь? You do understand. Ты же понимаешь? That nothing will cause the babe to grow a cock if it does not already possess one. If it doesn't already possess, если он уже не владеет им, if it doesn't already possess one. Так. Nothing will cause the babe to grow a cock if it does. Вот это вот Cause the babe to grow a cock if it. Нужно обратиться к помощи. Nothing will cause the babe to grow a cock if it doesn't already possess one. Смотрите, она здесь говорит про, то есть если действительно будет девочка, то она как бы не сможет стать мальчиком. Как это здесь сформулировано? Nothing will cause the babe. Babe, я просто до сих пор не могу привыкнуть. В современном языке мы говорим baby. Baby — малыш, малышка. Но они здесь говорят babe. Да, то есть ничто не сподвигнет малышку отрастить орган половой, if it doesn't already possess one, если у нее его нету. В принципе, нету. Давайте послушаем. Nothing will cause the babe to grow a cock if it doesn't already possess one. Слушаем. Nothing will cause the babe to grow a cock if it does not already possess one. Все вроде слышно и понятно. Давай еще раз закрепим. Nothing will cause the babe to grow a cock if it does not already possess one. This child is a boy, Emma. Yeah. This child is a boy. Говорит, я уверен, что ребенок — это парень. Но вот как вот, у них же раньше ни УЗИ, ничего не было. Как он может быть таким уверенным? This child is a boy, Emma. Yeah. I'm certain of it. I'm certain of it. Говорит, я в этом уверен. I am certain of it. I'm certain of it. I've never been more certain of anything. I've never been more certain of anything. Говорит, я никогда не был ни в чем более уверенным. I've never been more certain of anything. The dream. The dream, говорит, сон. It was clearer than a memory. It was clearer than a memory. Он говорит, это было даже ярче и чище, чем воспоминание. It was clearer than a memory. Не нарушаем авторские права. Our son was born wearing Aegon's iron crown. Our son was born wearing Aegon's iron crown.
crown, то есть наш сын родился там, где был коронован кто-то там. Там было, видимо, чье-то имя, я просто его не знаю. Our son was born wearing Aegon's iron crown. Давайте посмотрим. Our son was born wearing Aegon's iron crown. Ну да. То есть наш сын родился, нося железную корону Аэгона. Я не знаю, друзья, что такое Aegon. Aegon's iron crown. So our son was born wearing Aegon's iron crown. Слушаем. Our son was born wearing Aegon's iron crown. Ага, iron crown. Теперь я слышу. Давайте еще разок, чтобы вы тоже услышали. Our son was born wearing Aegon's iron crown. And I heard the sound of it. And I heard the sound of it. Я слышал звук его. And I heard the sound of it. Ага. Sound of it, да? Чтобы не быть голос. And I heard the sound of it. Thundering hooves. No. And I heard the sound. Да. When I heard the sound of thundering hoof. Вообще hoof это копыта. Сейчас мы это слово слышим, и, наверное, мы эту фразу запишем с вами. Давайте сначала послушаем, потом я дам вам текст. And I heard the sound of it. Thundering hooves. Splintering shields and ringing swords. Так, давайте эту фразу запишем. Классная фраза. Смотрите. When I heard the sound of thundering hoof. Вообще, thunder — это гром, как бы гремящих. Thundering, видите, как глагол, захватывающий очень. Thundering. Thundering, making and resound loud deep noise. То есть как бы громыхающих, да? Thunder — это громыхающих. Hoof — это копыта, да? So when I heard the sound of thundering hooves. Откуда слово я hoof знаю? Мы с вами как-то разбирали отрывок из «Плохих парней», там, где Мартин Лоуренс вместе с Тео Леоне, они рассуждали про вегетарианство, про колбасу, что там, что колбаса — это просто соединение перемешанных копыт, ушей, языков и прочего. Hooves. The hooves, you know, stomach lining, ears, stuff like that, you know, and they put it into this. So when I heard the sound of thundering hooves, splintering shields. Вообще, splinter — это щепки, shield — это щит, то есть как бы разлетающихся в щепки щитов. So splintering shields and ringing swords. Ring — это звучащий, sword, если вы не знали, это меч. W не произносится. So, давайте еще разок. И потом запишем. When I heard the sound of thundering hooves, splintering shields and ringing swords. Слушаем. And I heard the sound of it. Thundering hooves. Splintering shields and ringing swords. Добавляем. When I heard the sound of thundering hooves, splintering shields and ringing swords. Thundering hooves — громыхающие копыта, splintering shields — разлетающиеся щепки, щиты, and ringing swords — извиняющих мечей. Добавляем, слушаем, идем дальше. And I heard the sound of it. Thundering hooves. Splintering shields and ringing swords. And I placed our son upon the iron throne. And I placed our son upon the iron throne, да, то есть я разместил нашего сына на железный трон. And I placed our son upon the iron throne. Ага, iron throne, да? Но я слышу iron throne, да? Я upon the iron throne. And I placed our son upon the iron throne. Так, дальше. As the bells of the grand sept tolled. As the bells of the grand sept tolled. And the bells of the grand sept tolled. И, как сказали, звуки grand sept... Там какое-то, видимо, нарицательное имя. Да, grand sept tolled. As the bells of the grand sept tolled. Давайте я покажу вам слово toll. Да, смотрите. A sound or cause to sound with a slow uniform succession of strokes. A signal on a... Да, то есть это какой-то сигнал. Да, видите, toll — это когда бьют колокола. Видите, the bells of the cathedrals began to toll. Бить колокола. Toll — это бить в данном случае. Давайте послушаем. As the bells of the grand sept tolled, and all the dragons roared as one. Roared as one. Давайте эту фразу тоже запишем. Toll. As the bells of the grand sept tolled, как звенели колокола grand septa, and all the dragons roared as one. Roar — это будет рычать. Roar. Даже звук roar добавляем. Итак, ну что я записал? As the bells of the grand sept tolled, прозвенели колокола, and all the dragons roared as one. Я записал как и все драконы прорычали в унисоне. Roared as one. Добавляем, слушаем, идем дальше. As the bells of the grand sept tolled, and all the dragons roared as one. Born wearing a crown. Born wearing a crown. Born wearing a crown. Born wearing a crown. То есть он родился, чтобы носить корону, да, по-моему? Да. Born wearing a crown. Слушайте. Born wearing a crown. God spare me. God spare me. God spare me, то есть Бог
God spare me, да. Ага, то есть пощади меня. Spare это пощада. Пощада. То есть spare помимо разделения, spare помимо запаски, spare еще пощадить. God spare me, слушайте. God spare me. Birth is unpleasant enough as it is. Birth is unpleasant enough as it is. That is unpleasant enough as it is. То есть это уже, это настолько неприятно, насколько это только может быть. Ну, видимо, она очень сильно страдает от этой беременности. God spare me. Birth is unpleasant enough as it is. Так, сейчас будет длинный кусочек без каких-либо слов. Здесь целует ее, сожалеет. Очень любит она ее. This is the last time. Viserys. This is the last. Ну, видимо, это она слишком много родила детей. Сколько у нее детей? This is the last time. Viserys. Viserys. Она говорит, это говорит, последний раз Viserys, говорит. Все, говорит, с меня хватит. Говорит, this is the last time, Viserys. I've lost one babe in the cradle. I've lost one babe in the cradle. I've lost one babe in the cradle, да, то есть, говорит, я уже потеряла одного малыша в люльке, да. I've lost one babe in the cradle. Ага, I've lost one babe in the cradle. Смотрите. I've lost one babe in the cradle. Had 2 stillbirths and 2 pregnancies ended well before their term. Так, давайте я вам текст покажу. Had 2 stillbirths. Что такое stillbirths? Рождение мертвого плода. Stillbirth. А по-английски это the birth of an infant that has died in the womb. В утробе. Помните, у нас уже было слово в матке, в утробе. Окей, stillbirth. То есть у нее ребенок один умер в колыбельке. I've lost one babe in the cradle. Ага. 2 было мертворожденных. Had 2 stillbirths. Ага, has 2 stillbirths. Had 2 stillbirths and 2 pregnancies ended well before their term. And 2 pregnancies, да, она просто сказала. And 2 pregnancies ended well before their... да. И 2 беременности закончились задолго до срока. Но, видимо, были выкидыши, да. And 2 pregnancies ended well before their term. Да, то есть 1, 2, 3, 4, 5. Ага, то есть 5 попыток было. Давайте еще разок. I've lost one babe in the cradle. One baby in the cradle. Had 2 stillbirths and 2 pregnancies ended well before their term. Yes, and 2, вот, надеюсь, вы услышали. And 2 pregnancies will end before their term. And well before their term. And 2 pregnancies ended well before their term. Будем ли, друзья, записывать слово stillbirth? Помните, stillbirth это stillborn, stillbirth. Да, stillbirth. Это рождение мертвого плода. Stillbirth. Pregnancies ended well before their term. Так. That's 5 in twice as many years. And twice as many years. That's 5 Да, говорит, that's 5. Было 5 попыток. in twice as many years. And twice as many years. И говорит, и в 2 раза больше лет. То есть 5 детей, и в 2 раза больше лет, это получается 10 лет. То есть 10 лет она на это потратила. That's 5 in twice as many years. I know it is my duty to provide you an heir. I know it's my duty to provide you an heir. Она говорит, я знаю, что это моя должность и обязанность, как бы, снабдить тебя наследником. Слушайте, давайте сейчас я вам покажу. I know it's my duty to provide you an heir. Помните, у нас уже было слово heir, heir это наследник. То есть я знаю, что это моя обязанность снабдить, так, как бы, дать тебе наследника. Слушаем. I know it is my duty to provide you an heir. Вот слышите слово provide you an heir? Provide you an heir. And I'm sorry if I have failed you in that I am. Она говорит, and I'm sorry if I failed you in that. И говорит, и прости, пожалуйста, если я подвела тебя в этом. And I'm sorry if I have failed you in that I am. If I failed you in that, да? Смотрите. And I'm sorry if I failed you in that. I am, говорит, я очень извиняюсь. I have failed you in that I am. I am. Так. But I've mourned all the dead children like her. But I've mourned all the dead children like her. But I've mourned all the dead children like her. Mourn это, по-моему, горевать над чем-то. Давайте посмотрим субтитры. Да, ага. But I've mourned all the dead children I can. То есть я как бы горевал. Давайте я вам покажу слово mourn. Смотрите, mourn это будет, видите, оплакивать. Да, оплакивать, скорбеть над. Mourn. Или feel or show deep sorrow. Sorrow это такая, знаете, печаль, горе, скорбь. Слово mourn. Вернемся к субтитрам. But I've mourned all the dead children I can. То есть я оплакала всех детей, которых только смогла. But I've mourned all the dead children I can. Слушайте. But I've mourned all the dead children like her. Mourn, то есть я оплакивала. Ну, давайте эту фразу запишем тоже, почему бы нет.
Окей? But I've mourned all the dead children I can. Mourn — это оплакивать. То есть я оплакала всех мертвых детей, которых я только могла. Добавляем, слушаем, идем дальше. But I've mourned all the dead children I can. Так. Вот здесь у нас... Commander on the floor! Commander of the throne. Commander on the floor! Ага, commander of the throne, говорит. Commander on the floor. То есть главнокомандующий здесь присутствует, commander on the floor. Но, друзья, это уже идет другая сцена. Давайте здесь остановимся. 3 минуточки мы сегодня с вами разобрали. Commander on the floor! Ага, commander on the floor. Так. Ну, вот это брат последний сила. When I took command of the watch, you were stray mongrels. Окей, давайте здесь, друзья, остановимся. Не будем сильно затягивать сегодняшний урок. Сейчас у нас с вами будет время для того, чтобы повторить. У нас не так много фраз сегодня было. Повторим фразочки, которые сегодня были, закрепим и будем потихонечку wrap things up. Call it a day, call it a lesson. Потихонечку завернем урок, закончим and call it a lesson. Call it a lesson — это значит как бы назовем это уроком, типа закончим на этом. Поехали. Итак, первая фраза, которая на сегодня была. It's tepid. Tepid. Если вы не знали, tepid — это будет такой, знаете, прохладный, не горячий. It's tepid. Дальше. And I heard the sound of thundering hooves, splintering shields and ringing swords. When I heard the sound of thundering hooves, splintering shields and ringing swords. Когда я услышал звук громыхающих копыт, разлетающихся в щепки щитов и звенящих мечей. Thundering hooves, splintering shields. Дальше. As the bells of the grand sept tolled, and all the dragons roared as one. As the bells of the grand sept tolled, and all the dragons roared as one. Toll — это греметь, звенеть. Прозвенели колокола. Roar — это рычать. But I've mourned all the dead children I can. But I've mourned all the dead children I can. Но я оплакала, оплакивать будет mourn. Всех мертвых детей, которых я только могла. It's tepid. Друзья, напоминаю, помимо прочего, мы еще с вами не добавили слово hatch сегодня. Hatch — это как бы снести. Помните, она шутила, что со временем я, наверное, снесу яйца дракона. И у нас было слово cradle. Cradle — это будет колыбелька, люлечка, cradle. Друзья, думаю, что на этом все. Уверен и надеюсь, что вы получили колоссальнейшее удовольствие от этого небольшого просмотра серии Дома Драконов. Ставьте лайки, комментируйте, подписывайтесь, друзья. Обязательно донируйте, выносите этот небольшой спонсорский вклад в это большое дело. Учите английский с удовольствием. Делайте это вместе с каналом English with Peter. И мы увидимся уже в следующем видео. Stay tuned, guys. See you later.